Новым феноменом, которого вообще не было в мировой практике. Меня снаружи видно, а внутри я пустой. Я глупый, что-то со мной не так, я испортился. Может быть, в виде шлема, как будто бы у человека на голову надето кольцо. Ты атакуешь, ты же переживаешь, Да. ты куча работы. И он говорит, размножаться надо пока думать. не будем, диссертации писать не будем. И он, хочу обратить внимание, не поглупел. Волчий аппетит. Он такой, хочу есть, хочу есть. Ой, как это хорошо. Да, это... 3 месяца назад у человека была температура. И чего он сейчас лежит? В общем, Мгм. такая, каша получилась. Заболевание ковидом уходит. Вот так мы с тобой шутим. Ой, Наташ, как хорошо, что заболеваемость снижается. Знаешь, вот я наблюдаю за последнее время, да, что заболевание ковидом уходит. Ну да. Да, вот уже сколько, больше года где-то прошло. По крайней мере, полегче Да? стало. Кажется, Да. что вот уже конец виден, да, уже как будто бы есть такой финал. Да. Потому что времени много прошло, все-таки, смотрите, сейчас уже год и 2 месяца, Год и что 2 ли, месяца. это будет 2 месяца, да, Мне прошло. кажется, да, за счет вакцинации, за счет Мгм. того, что люди прививаются, снижается заболеваемость, Мгм. тела работают в нашей Мгм. Украине. Да, но ты знаешь, я сталкиваюсь с каким-то новым феноменом, которого вообще не было в мировой практике, и вообще я не сталкивалась никогда сама, так называемый постковидный синдром. Да, такой термин уже появился, я слышала. Ага. Да, слушай, он появился. Я, как его услышала, залезла в интернет, почитала там, почитала, и в международную классификацию болезней занесли. Занесли, Да, да? представляешь, Мгм. занесли код У0909, постковидный синдром. Мгм. Да, я почитала, там очень интересные такие названия, его называют ковид-лонг. То есть это когда человек уже переболел заболеванием, и вот такой длинный ковидный хвост после заболевания. Ну да, слушай, это такие ожидаемые вещи. Давай немножко пообсуждаем. Интересное место такое. В принципе, если какие-то психологические, какие-то соматические есть вещи, просто да, есть какие-то феномены такие. Да, очень интересно, потому что, смотри, если это постковидный синдром, значит, он включает в себя набор различных симптомов. Я там посмотрела, он действительно включает в себя набор соматических симптомов, то есть касаемо дыхательной, пищеварительной, иммунной, наверное, системы. Да? Ну, на это поле я, честно говоря, идти не могу, потому что не очень там понимаю. Вот. Но и, конечно же, мы видим последствия и различные последствия Психические, да. Вот, это, знаешь, какая-то разная есть теория о том, что сам вирус, он тоже оказывал повреждающее воздействие на, так скажем, нервную систему, в частности, в центральную нервную систему. То есть он вызывал при заболевании ковидом, появлялись энцефалиты. И это вот, да, там существует такая вещь. И в дальнейшем мы получали постковидные энцефалопатии, которые дают определенную симптоматику. А что там, что обычно, что наблюдать можно? Вот в это последствия, какие они у Да, энцефалитов? Знаешь, самое то, что я чаще всего наблюдаю, это астению. Да, вот такое астеническое состояние. Если его с греческого переводить, астенос – это ослабление. Да. Слушай, в одном фильме мне так понравилась фраза, там было так, звучало про астению, меня снаружи видно, а внутри я пустой. Интересно. То есть, как бы я остался тот же для других, да, я такой же, а внутри чего-то очень-очень мало. А чего-то очень мало. Да. Сил мало. Совершенно верно. И это так характерно для того, что проживает человек, что он выглядит, по сути, так же, а внутри у него совершенно другое состояние. Хотя он и выглядит, может, немножко более уставшим, но по большому счету может не сильно измениться. Вот. И основное, что, конечно, беспокоит человека, это утомляемость. Он физически чувствует себя слабым, утомленным, снижается работоспособность. То есть вроде как ничего не делал, уже устал. Да? То есть вот действительно нету сил на то, чтобы что-либо в жизни делать, и, соответственно, человек начинает немножко изолироваться, брать на себя меньше задачи, может появляться такая тревожность и неуверенность в себе. Есть интересный момент такой, знаешь, с аппетитом. Там аппетит? Так интересно меняется аппетит, у человека может проявиться волчий аппетит. Он такой, хочу есть, а съесть немножко и наелся. То есть как бы организм не берет, ему не надо. Да, то есть его надо такое дозированное частое питание, такой волчий аппетит и потом очень быстрое насыщение. Также может сон нарушаться, когда человек не может уснуть, у него как-то ему сложно, может просыпаться ночью. А самое главное, с утра он не чувствует себя отдохнувшим. Да, у него такое ощущение, что вот он проснулся, и как будто бы он не спал. Это все вместе вот астеническое такое, да? Вот это астеническое И состояние. что тоже интересно, такая головная боль может быть, которая может быть в виде шлема, как будто бы у человека на голову надето кольцо.
такой, да, вот такая шлемообразная, вот как кольцо надето. Может быть, конечно, совсем другая головная боль, но всякая вот такая вот симптоматика соматическая, тут кольнула, тут какая-то слабость, здесь неприятные ощущения, боли головные и так далее, да, то есть вот такую вот усталость и ослабленность организма, либидо, соответственно, снижается, у женщины менструальный цикл может нарушаться, потому что, ну, как бы мало внутри ресурсов, вот внутри человек пустой. Я слышала, слышала и видела, как это происходит у людей, которые переболели, вот они часто жалуются на это. И это вот такая биологическая штука, да? То есть это феномен такой очень биологический, повреждение в буквальном смысле нервной системы. Да, тут видишь, что тут есть, конечно, ученым предстоит это все изучить, еще систематизировать, но мы сейчас получаем вот какие вещи, что есть непосредственное влияние вируса на нервные волокна, да, на центральную нервную систему. Кстати, спасибо, что ты об этом сказала, что действительно вот эти последствия энцефалитов, как энцефалопатия, ну, формирующаяся, она дает стойкие, но обратимые, хочу вот обратить внимание. Ой, как это хорошо. Да, это очень хорошо. А то я так замерла. Да, стойкие, но обратимые когнитивные нарушения, так называемые. Это очень важно, слушай, обратимые. Что человек? Он плохо запоминает. Он в какой-то момент на полпути вообще может забыть слово. Мы, конечно, иногда такие и когнитивные, да, когнитивные такие нарушения. То есть нарушается сосредоточенность внимания. Внимание рассеивается, его сложно собрать. Человек может плохо запоминать, он может забывать на полпути, что он говорит. И он, хочу обратить внимание, не поглупел. Действительно, этому есть основания органические. Ну и на фоне вот этого всего истощения, конечно, и когнитивная функция снижается. Что делает организм? Организм мудрый, организму надо выжить. И он снижает такой, говорит, и он говорит, размножаться пока не будем, диссертации писать не будем. Будем пока выживать, на что энергии есть, сердце бьется, еда как-то по чуть-чуть переваривается. Ему надо основное дело сделать. Ему надо основное дело сделать. И поэтому вот на какие-то такие вещи, конечно, они тоже очень важные. Ну, так мы с тобой шутим. Вот, есть главнее, слушай, главнее выжить. Главнее выжить, да, то есть основная задача это выжить. Вот. Но знаешь, что я встречала? Такой интересный феномен, наверное, что у людей, которые так себя чувствуют слабыми, они очень себя стыдят. Да, я вижу, они говорят, я глупый, что-то со мной не так, я испортился, я теперь плохая личность. Я плохая личность, я ленивый, надо собраться очень ругать себя, очень можно ругать себя. За то, что я делаю, то, что я лежу, за то, что я отдыхаю. Вот. И это, кстати, очень усугубляет вот это астеническое состояние, потому что оно само по себе слабое. И вот эта атака снаружи, он еще себя так изнутри, она может быть и снаружи, да, может быть действительно рост, да, атака изнутри, она еще больше расходует ресурс. Ты атакуешь, ты же переживаешь, ты куча работы. Куча работы, а толку нет, потому что астения все равно остается. Или родственники, слушай, тоже, вот это, знаешь, вот это снаружи меня видно, а внутри я пустой, а родственники видят снаружи человека. Они видят его с такими же, не знаю, руками, глазами, иногда даже сильный вес человек не потерял. И они не могут вот взять вот это, что это с ним, как будто он вредничает. Или разленился. Да. 3 месяца назад у человека была температура. Чего он сейчас лежит, понимаешь? Потому что в нашем опыте, это такая важная вещь, потому что в нашем опыте, даже мировом, можно сказать, нету таких последствий после вирусных заболеваний. Все после гриппа, мочевого. Неделька-другая, да. 2, месяц. Да, если мы говорим просто про такое так, течение, чтобы год, полгода восстанавливаться. Чтобы полгода восстанавливаться после вирусной инфекции, в голову нам не приходит, что так может быть. Но мне кажется, вот этот акцент очень важный, о том, чтобы мы понимали, что люди не притворяются, они не разленились, а что им просто, и что они не глупые какие-то стали, а что действительно этому есть органическое подтверждение, что чего-то вирус этот сделал в организме, а второе, и что это последствия вот этого заболевания. Мне кажется, то, что ты сейчас говоришь, очень важно. Вот это обратимое, и что это реальность, такая биологическая реальность, да? Какие-то очень важные вещи. Потому что человек ходит на работу, на него там сердится работодатель, он там берет, снизил активность какую-то, еще что-то. Все вокруг начинают ругать, он сам себя начинает ругать. В общем, такая
Ну, каша получается. Каша. И, тогда и еще хуже. еще хуже. Еще хуже. Еще хуже, потому что, как ты понимаешь, аутоагрессия приводит к истощению дальше к еще, да, к истощению, истощению. дальше может даже депрессивным каким-то Мгм. вещам. Вот, поэтому мне кажется, важный момент в этом случае это признать это состояние, я согласна с тобой полностью, и начать адекватные действия Мгм. по восстановлению, соответственно, соизмерять количество работы и отдыха на то, чтобы не усиливать это истощение. То есть если я в этом пусковитном состоянии буду брать на себя опять огромную нагрузку, я из этой астении, я не знаю, когда выйду ли вообще. Знаешь, мне здесь хочется пошутить. Да. То есть фактически после заболевания у нас наступает такая длинная реабилитация, которая может быть той, которую мы всегда желали. Да, ты можешь продолжить твою шутку, когда мы заболели, когда Да, появился да. ковид, мы думали, мы посидим дома, а теперь мы будем делать то, что для нас полезно. Гулять, заниматься спортом. Да, солнышко. В общем, не было бы счастье. Да, несчастье помогло. Да, ну, в общем, если там говорить, то, конечно, это здоровый образ жизни, прогулки, хорошее питание, хорошие люди, хорошие впечатления. И мне кажется, Основное лекарство. Основное лекарство, да. И тут очень важно не просто лечь и лежать и умирать. Мне кажется, тоже важный момент, умирать в кавычках, конечно, но тоже важный такой момент не инвалидизироваться, ни себя не инвалидизировать, ни родственники, чтобы не инвалидизировали человека, что он прямо вот лежит, все, он болеет, его не трогать. Нет, астения – это побратимый процесс, организму нужно помочь, и он действительно восстановится. Такая здоровая нагрузка. Здоровая нагрузка. Вот баланс такой. Да. Нагрузки и отдыха. Да. А если не получается, то, конечно, можно обратиться к врачам, которые или Врачу санаторно-курортное лечение пропишут, или какой-то витамин. Ну, в общем, у врачей уже тоже накапливается опыт работы с этим постковидом.